Це був наш склад підприємства, на якому зберігалися запасні частини до автомобілів, шини, колесні диски, орхтехніка, меблі. Тобто те, все те, що було потрібно для праці і підприємства. Тепер цього ж немає. Все вигоріло. Три шахеди, влучили в дах будинку, займалася пожежа. Яку тушили майже всю ніч з двох годин ночі до пів шостої ранки, бо була велика площа займання. От, вирвала не закривається. Це вроді ціле осталось. занавеску вирвала. Шкафы пооткрывались. Подошла к печке, хотела бы зажечь, ну, поставить в эту сану воду на чай. А он жужит И смотрю, вспышка. Вот со стороны это. Два раза. Я тут только хотела отойти, а на бабах я тут плечо попала, Уже стекло. Ношу. И все. Забежала туда, в прихожку, встала, постояла, вроде тишина. Очень сильные взрывы были, очень сильные. Даже в тамбур, и не находились в тамбуре. Бегали туда лифта, то от лифта, бегали, аж пока не расцвело. Туда-сюда, туда-сюда. Горело очень сильно. У меня пострадал балкон и окна как бы окна целые, но то на закрывание, на открывание кухня и зал не работает. Горшки с цветами на кухне попадали на пол, но ну, а балкон, конечно, больше пострадал. Тут, вот, видите? Так, говорят, у нас Это все убрали. Вот смотрите, окно как вырвало. Видите, как его вырвало? Дырка, дырка, дырка туда. Гудела, как мотоциклист ехал по, по трассе, а потом э, взрыв произошел. Mm -hmm. И все.